Мася, скажи громко. Давай еще. Ну, еще. Хорошо. Хорошо, вот. Еще. Скажи. Хорошо, скажи. Бегай, сиди, сиди, разговаривай. Я ничего. Ну, Мась, разговаривай. Поговори. Поговори хорошо. Скажи что-нибудь. Скажи всем привет. Это я, Масик. Мась, ну, поговори, поговори. Давай. Давай, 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 давай. Ну? Масенька? Да? Ты? Ой, какой красивый. Да. Ничего, скоро будешь красивый. Вылиниешь. Перышки новые, большие. Красивые будут. Красивые перышки у Масика вырастут. Да? И будешь красивый, большой. Скоро весна. Поедем на дачу в мае. Да, и будем там. Там рядом озеро. Потом на море поедем. Угу. Да, Мася? Да. Что, ножки? Коготки у Масика. Да. Не, вот там не хулигань, пожалуйста. Не надо. Угу. Да, Масенька. Да. Да, да, да. Что ты хочешь? Красивые коготки у тебя. Что там, лапка? Перепоночки. Хочешь сказать? Привет передать? Ну, передай всем привет громко, хорошо. Давай, скажи. Куда пошел-то? Мася. Скажи громко. Давай, еще. Еще. Ну, еще. Хорошо. А теперь мелодично так, хорошо, протяжно. Хорошо, вот. Еще скажи чего-нибудь. Курлы, курлы. Давай, давай. Ну, скажи. Хорошо, скажи. Да не обязательно орать. Так, хорошо просто. На лапках у Масеньки. Перепонки. Плавать будешь, да, летом поплывешь. Угу. И крылышки будут опять. Красивые, большие, расправишь, полетишь, как летал. Хорошо ты летал, да, Мась? Да, еще будешь. Здорово будешь летать, да? Да. Ну и хорошо. Ну ладно. Скажи всем пока. Да? Маська. Пока-пока. Ну пока.